Всем здравствуйте! Вас приветствует Марусь на своем канале. В этом видео я расскажу, как я готовлю сухое приготовление сиропа из еловых лапок. Этот сироп очень хорошо применять, когда вы болеете, когда у вас есть проблемы с дыханием, бронхи застужены, легкие, когда нужно отход мокроты, когда кашляете, когда болит горло. Это очень хорошее средство, помимо этого еще и витаминное, потому что содержит большое количество витамина С. Так как в лапках молодых хвойников содержится просто зашкаливающего витамина С, этот сироп еще можно применять как профилактическое для сердечно-сосудистых заболеваний, потому что в составе именно молодой хвои ели содержатся такие гликозиды, которые работают на сердечную мышцу, улучшая ее работу. Помимо этого, большое количество полезных веществ, которые работают на улучшение крови, на улучшение капилляров и сосудов. Укрепляется капиллярная система, сосуды становятся более чистыми. Это хорошо помогает людям, страдающим атеросклерозом, проблемы у кого с гипертонией, с отечностями. Вот такой сиропчик можно применять как и профилактическое средство, то есть как витаминно-профилактическое средство в процессе зимы, когда у нас ослабленный иммунитет, когда очень часто мы подвержены заболеваниям и не хватает витаминов. Это заменит вам полностью в рационе любой недостаток витамина С, в том числе витамина К и витамина Е. Тут еще содержится очень много хлорофилла, который очень хорошо работает также на организм человека. Поэтому собирайте обязательно в процессе, когда лапки начинают отрастать, еще молоденькие, они очень приятные на вкус, нежные, их можно даже кушать свеженькими. Но для приготовления сиропа на зиму достаточно набрать небольшого количества. Я всегда беру не очень много, потому что готовлю два вида сиропа. Один делается сырым способом, это другой вид, а это сухим способом. Вот беру обычные лапки ели. Можно сделать из сосны, можно сделать из пихты. Но сироп я делаю из ели. Берем лапки ели, собираем только в экологически чистых местах. Там, где у нас нет никакого транспорта, никаких трасс и дорог. Потому что это пыль, это все-таки остается очень много вредных веществ. Только в чисто экологических местах собираем. Собирается май-июнь. В зависимости от климата. Вот в этом году у нас в Удмуртии собираем мы позднее, уже в июне месяце, в середине. Обычно собираем в начале июня, в этом году собираем в середине июня. Немножко лето как бы сдвинулось, весна удлинилась, и из-за этого чуть-чуть позже собираем. Поэтому тут надо тоже по климату смотреть. После сбора желательно разложить тонким слоем и дать полежать хотя бы несколько часов, для того, чтобы ушли насекомые. Ну, вот столько примерно. На пару баночек я делаю, потому что я делаю и сухим способом, и сырым способом, так называемым, горячим способом. Есть холодный способ, есть горячий способ. То есть это холодный способ приготовления. И засыпаю с сахаром. Сахар сыплю примерно вот на такое количество. Тут где-то у нас с полкилограмма лапника. Я засыпаю грамм 200 сахара. Вот так вот засыпаю. Можно сделать на меду. Но если у вас есть какое-то несовместимость с медом, то есть нельзя мед, то делайте на сахаре. Я делаю обычно на сахаре. Можно, конечно, сделать и на меду. Этот сироп, так как он является лечебным, все-таки тут без разницы, сделаете вы на меду его или на сахаре. Единственный минус, то что когда вы делаете на меду, он может забродить. Закрываем крышечкой, обязательно закройте, чтобы никто не залетал, не попадал. И убираем в теплое место, куда-нибудь в тенечек. Не на солнце только. Многие готовят на солнце. То есть ставят на солнышко, чтобы растворился сахар и так далее. Я считаю, это очень неправильно. Почему? Потому что на солнечном свету очень много полезных веществ все-таки разрушается. Лучше поставить в теплое место, накрыть, и сам сок молодых елочек, он растворит сахар. Постепенно он растворится и превратится в сироп. Все, убираем в теплое место. Вот видите, после того, как постоит на солнышке, выделяется хороший такой сироп, который насыщается полезными свойствами от еловых лапников. Сейчас я переложу в баночку. Баночку обязательно стерильная, должна быть чистая, потому что это не поддается термической обработке. То есть возможно появление и брожения, и плесени.
Поэтому все должно быть стерильно, чисто. Чтобы не испортить наше лекарство, должно все быть стерильненько. Все, сироп прекрасно хранится в прохладном месте. Желательно все равно убрать, конечно же, в холодильник. Все-таки в тепле он может забродить. Но если температура не превышает больше 20 градусов, где-то в градусов 18, то хранить можно и при комнатной температуре, потому что он прекрасно стоит. Выше может забродить. И обязательно его использовать в течение года. Долго не нужно хранить, потому что это все-таки лекарственное средство. Его нужно использовать в течение сезона. Используем по назначению при лечении простудных заболеваний. Очень хорошо этот сироп давать детям, когда есть кашель, когда сильный кашель, когда есть начало простудного заболевания. В качестве профилактики обязательно даем по чайной ложечке 3 раза в день до еды за 30 минут. Кто-то спросит, а что делать с елками? В данный момент пусть они здесь лежат. Сиропу набираем ложечкой. Можно доставать елочки и разводить в воде и давать как сиропчик пить детям. Это очень приятный витаминный напиточек получится с содержанием витамина С и полезных веществ. Кому понравился рецепт сухого варенья лечебного из лапника, поставьте нам пальчик вверх, будем благодарны. Всем до новых встреч. Пока!